Божье Слово здесь говорит: «Ибо Господь Бог ничего не делает, не открыв своим тайным рабам своим пророкам». Я приехал сюда, сегодня, имея Божье назначение быть здесь, чтобы пророчествовать в жизни вашего пастора и в жизни вашей церкви. Божье Слово к вам — это что ветер, который вы видели долго времени, сейчас затихает. Но понимая новый ветер, то есть это ветер из юга, это ветер несет с собой прорыв, это ветер носит с собой новое измерение духовное. Но это ветер, оно двигается так быстро, что вы должны видеть это и понимать, и двигаться с ней. Если вы не узнаете движение этого ветра, который начинается сейчас, вы сможете потерять многое. Это ветер несет с собой не только духовное преуспевание, тоже будет несет с собой тоже материальное преуспевание. И этот ветер начнет давать рост, который вы увидите не только духовно, тоже материально. Это ветер поднимет многие из вас, чтобы вы начали делать то, что вы не делали раньше. Затихает восточный ветер. И ветер от юга поднимается. Я прошу всех пасторей, то есть церкви сейчас, они все вышли на сцене. Все пастырей в церкви, слова веры, здесь служители. Тоже декан школы, пастор Виталик, и который помощник, все вы видите сейчас. Я здесь сегодня, чтобы вы все открыли себя полностью к Духу Божьему сегодня. Потому что Бог со сегодняшний день начнет делать то, что вы не смогли просто разуметь. Пастор Виталий. Я исполняю повеление Бога именно здесь. 1 Царств, 16 глава. Я читаю, который час не все. То написано: «Наполни рог твой, Илием, и пойди». И потом 13 стих. «И взял Самуил рог с Илием, и помазал его среди братьев его, и почивал Дух Господь на Давиде с того дня и после». Самуил стал и отошел в Раму. Сегодня я прошу брата, чтобы он перед своим. То, что я здесь буду делать сегодня, я это делаю, потому что Бог мне повелел. Чтобы это делать. И чтобы вы знали, тот человек, который вы видите перед вами, со сегодняшний день многие уже, чтобы вы не относились к нему как пастор. Может, вы не понимаете. Написано: «И помазал, и починал на него Дух Святой». Сегодня Бог будет давать ему новое измерение служения. Он со сегодняшний день делает шаг, входит в его призвание, как призвание апостола. И сегодня это милот апостола, это помазание апостола начнет действовать со сегодняшний день в его жизни. И я вам скажу, что Бог, чтобы доказать всем и тело Иисуса Христа здесь, на Украине, Бог начнет делать невероятные чудеса и знамения. Я вам скажу, слушайте, именно чтобы Бог утвердит его слово, что слуга его здесь стоял сегодня, именно 20 числа, 20, да?
20 числа, что мертвых, это было чудеса, которые Бог будет делать через руки его, что мертвые воскреснут из мертвых. Бог воскрес мертвых для того, чтобы утвердить его помазание апостола на его жизни. Я вам говорю, что со сегодняшний день не упрекайте тому человеку. Вы не понимаете. Я вам со сегодняшний день даже в своем, то есть тайное место, того, что вы будете говорить против него, благослови его. Почему написано, не прикосни помазанника моим. Если вы делаете это, вы будете пережить суд Божий. И я и так провозглашаю со сегодняшний день, чтобы утвердить то помазание, которое Бог вложил, поставил на его. Церковь Иисуса Христа страдает сегодня, потому что пятикратное служение на место. Но Бог сегодня поднимает тех, которые смогли это делать. И Он увидел его верным. И это ветер. О, масси конто. Камре сики хатолория. Я сейчас вижу, это ветер. Это начинается как бури. Как это? Когда это не бури. Вихрь, да. Это начинается и поднимается. И поднимается постепенно. Это ветер будет распространять. И так и сейчас тоже происходит. Это ветер будет распространять на всю страну и даже за пределы Украины. Это ветер будет нести с собой многие люди, которые будут ходить в том же помазании, как он поставил раба его. То все служители здесь, поднимите ваши руки. Бог, ты меня послал сюда это сделать сегодня. Я это сделаю, как твой пророк, который ты поставил. Тело Иисуса Христа здесь, в этом городе, и на Украине, и в пределе Украины. Я исполняю твое повеление ко мне. И со сегодняшнего Господь, пусть твой дух пророк, дух апостола, подчинил полностью на моего брата, и пусть он начнет действовать и ходить в этом помазании, и пусть тело Иисуса Христа здесь на Украине поднимется и увидит это помазание, которое ты вложил на него, Господь. Господь, исполняй это, ибо это твое слово. Господь, я благодарю тебя сейчас за то, что ты исполняешь, как ты послал Самуила в дом Исея, Господь, так и я пришел сегодня, и Дух Господень подчинил на Давида, и он не был таким, как он есть раньше. И пусть тот Дух, который понял Давида, что он сможет стоять против Голиафа, и прорываться туда, где никто не сможет пойти, Господь. Пусть этот Дух сейчас будет исполняться в жизни моего брата и раба твоего, который ты призываешь. Господь, утверди твое слово в жизни раба твоего, который ты призвал. Можно еще играть на это саксофон. Аминь.
Agora сюрприз. Спасибо, Боже. Вы знаете, что я этого не ожидал. Я знал, что это пророчество, в принципе, о том, что ветер, который сейчас дует, и мы все знаем ветер, который сейчас дует на нас. Сейчас дует на нас не очень хороший ветер. Восточный называется, да? Это ветер гонения, атак и всякие ругательства над нами. Представляете себе, это не очень просто вынести это. Когда ты знаешь, что ты отдал твою жизнь, чтобы служить людям, без, лишние выгоды, без корысти. Когда ты даешь, хорошо. Когда ты делаешь все возможное, чтобы помочь людям, чтобы давать людям надежду и улыбки вместо слезы, и славная одежда вместо унынного духа. Когда ты стараешься все, чтобы наркоманы больше не кололись, чтобы они стали нормальными людьми, чтобы алкоголики больше не пили, чтобы они стали нормальными людьми, чтобы семьи возвращались, и чтобы они стали любящими семьями, чтобы больные исцелялись. И вместо благодарности тебя ругают, говорят, что ты чуть не воруешь десятины и деньги у людей, и когда говорят, что ты зомбируешь людей, когда ты вообще не знаешь, что это такое, то это ветер действительно восточный. Приятно слышать, что это ветер утихает сейчас. Такие атаки обрушили на церковь. Наверное, вы тоже почувствовали на себе. Вы читаете газеты, кто заказывает их, только Бог знает. Но мы благословляем их, мы любим всех. Слава Господу. И мы благодарны Господу, что этот ветер заканчивается. И заметьте себе, что поднимается другая волна. Волна другого ветера, который должен быть волны ветера прорыва, процветания. Но нужно ухватить время за этим ветром. Нужно поймать время, нужно успевать. Нужно заметить, нужно видеть и держаться, ухватиться за этим временем, за этим веянием, за этим движением второе. А то мы можем пропустить. Это тоже это слово говорит. Мы должны заметить, что Бог делает в наше время, и мы должны двигаться с Богом, и мы должны делать то, что Бог хочет, чтобы мы делали, чтобы мы могли получить изобилие того обещания, которое Бог дает нам в этом пророчестве, что будет процветание, будет не только физическое увеличение и количественное увеличение, но будет не только духовное благословение, но и материальное, мы слышали. Слава Господу. А также то, что пастор Сидней меня помазал на служение апостола, в принципе, я всегда знал, что Бог не доверяет это служение апостольства еще 10 лет назад. Но я себе стесняюсь, недостаточно смел пока назвать себя апостолом. Я такой человек, что я хотел бы сначала видеть больше плодов, чтобы люди сами видели, чтобы мне не пришлось сказать, что у меня служение апостола, чтобы люди сами видели, что да, это человек, видно, что у него апостольское призвание. Но я понимал, что пастор со мной разговаривал один раз и говорил, что тебе надо прорваться через стеснение и через скромность и действительно провозглашать и войти в Божье призвание для тебя. Если действительно Бог сегодня положил его на сердце, чтобы это объявить перед вами, то слава Богу, покорный слуга. Слава Господу. Может быть, пастор еще что-то сказать, прежде чем? Слава Богу. Я благодарю Господа за моего брата. Знаете, я знаю одно, что то, что Бог собирается сделать, то время сейчас, это Он это будет сделать.
У меня есть многое сказать вам, но нету времени. Но я хочу два вещи оставить у вас. То есть два слова от Господа для тела Иисуса Христа. Первое, это есть, что время церковь уже настало. Вы понимаете меня? Время тела Иисусова настало для того, чтобы мы взяли эту землю для Иисуса. Бог обратился ко мне в 95 году и сказал, есть один единственный, то есть для тела Иисуса Христа, который не исполнилось, но это будет исполняться в последнее время для того, чтобы ускорить его дело здесь. И то, что написано, что богатство грешники сберегается для праведного. Бог проговорил меня, что это время пришло. Бог проговорил, что это время для того, чтобы Он благословит тело Иисуса Христа, то есть материальным благословением, финансы имею в виду. Знаете, я был в видении, я видел серебро и золото, как горе стоит, верующих. Это было предназначено для верующих. И они страдают, чтобы это взять, но они не смогли. И Бог мне проговорил. Скажи им, они должны идти вперед. Через слово, которое я поставил, я вложил в уст твой, проповедую это слово, чтобы они взяли. Поэтому, чтобы вы все воскресили и взяли то, что Он имеет для нас. Если кто-то вам обманул, что без финансов Евангелие будет продолжать, я вам сказал, это невозможно. Поэтому Бог будет исполнять это слово, и богатство мира скоро наполнит церковь. Богатство мира скоро наполнит церковь. И это Бог посылает это для того, чтобы это служило Его в последнее время. Потому что Он сказал, что это Евангелие должно быть проповедано до конца земли. То есть все должны слушать. И знаете, время церковь настало. И это пророчество. Многие подтверждают, получили это слово. Время пришло. Время пришло. Именно, я не имею в виду другие страны, но именно для Украины. Это особое слово для Украины. Для тела Иисуса здесь на Украине. Прими это, и написано, верите Господу, верите пророкам Его, и будет вам успех. Я исполню свое повеление Господа, и пусть Господь благословит вас. Аллилуйя. Это пастор Виталий Васнук. Это пастор церкви Иммануил. Вы знаете все. Слава Господу. Аплодисменты Иисусу за него. Мы рады вас видеть. И, может быть, экскуза. Между прочим, я сейчас в его церкви. Он мой пастор. Аллилуйя. Знаете, я хочу сказать то, что Бог исполняет свое обетование над церковью. И сегодня я радуюсь, что я могу быть свидетелем этого чудесного момента, когда тело Иисуса восстанавливается в служениях. Когда тело Иисуса наполняется теми, кто должен нести служение, пятикратное служение. Мы долго молились. Я знаю, вы долго молились о том, чтобы видеть своими глазами это служение. Я скажу, Бог не может начать пробуждение в этой стране до тех пор, пока не будет восстановлено Его тело. Когда Его тело восстанавливается, Бог может тогда поднимать этот южный ветер
для того, чтобы наполнить Его дом спасенными душами. Знаете, когда церковь восстанавливается, Богу легко тогда наполнять ее и дополнять ее. Когда в тело есть все органы, то тогда они могут расти. И я скажу вам один простой физический закон, который есть. Тогда, когда ребенок здоровый, ему естественный рост и развитие. Аминь. Когда церковь здорова, когда тело Иисуса Христа здорово, ему естественный рост и развитие. Скажу для вас сегодня еще одно слово, чтобы вы знали и чтобы вы продолжили молиться в том же направлении. Вы знаете, что пробуждение не придет через харизматическое объединение церквей? Вы знаете, что пробуждение не придет через баптистов, через пятидесятников? Пробуждение не придет через православных католиков? Пробуждение придет через восстановленное тело Иисуса Христа. Аллилуйя! Пробуждение придет через каждого, кто будет восстановлен в его служении. И слово, которое Бог вложил мне, там, где я бываю в церквях, я скажу для вас это слово. Дух Святой однажды потряс меня и сказал: вы много проповедуете о том, что Бог будет двигаться, но мало приготовляете себя лично. Знаешь ли ты, что Бог хочет, чтобы церковь была наполнена дарами Святого Духа? Знаешь, что Господь хочет двигаться через тебя, через дары Духа Святого? Когда ты откроешь 12 главу 1 послания к Коринфянам, там написано, что Дух Святой, когда Он пришел в тебя, Он пришел с даром. Этим даром ты можешь служить для созидания тела Иисуса. И сегодня я ободряю вас. То, что вы увидели сегодня здесь, на этой сцене, это является только частью того движения, которое Бог будет начинать. Ваши глаза будут видеть славу Божью, и вы лично будете свидетелями Божьих чудес и действия Духа Святого через многих из вас, которые доверятся дарам Духа Святого. Поэтому пусть Бог благословит церковь слова веры. Пусть эта церковь будет умножаться намного быстрее, чем она умножалась до сих пор. Потому что Господь, Он есть без границ. И мы благословляем от нашей церкви эту церковь, потому что мы являемся частью друг друга. Мы благословляем пастыря, теперь уже апостола, которого Бог поставил в служение, потому что Он дополнит наше служение, и потому что мы будем брать от Него часть, которая Ему, Богом, поручена для нас, и мы будем давать для вас ту часть, которую Бог поручил нам в служении. И поэтому сегодня мы стоим в одном служении заветных отношений друг с другом и с Господом. Аминь. И поэтому пусть Господь распространит это помазание славы Божией через восстановленное тело Иисуса. Будьте благословенны. Аллилуйя. Аллилуйя. Вообще, слава Господу. Ну, какая благодать. Красота какая. Когда пастыря собираются, когда в церкви объединяются, ну, это такая победа, такой прорыв пастору Сиднею, Вознику. Я насколько благодарен вам, признателен. Такой неожиданный сюрприз вы мне поднесли сегодня. Но слава Богу. За все мы тебя благодарим. Слава Богу. У меня только 30 минут есть ровно. Попытаюсь. Попробую. Господь, мы благодарим Тебя за Твое присутствие на этом месте сегодня. Я прошу Тебя, проговори нам еще больше. Накорми нас живым словом Твоего, Господь. Оживи наше тело, оживи наш дух. И, Господь, размножь Твое благословение в жизни каждого из нас. Мы просим это. Говори через этого немощного сосуда Твоего, Господь, чтобы Твое слово, Господь, освободило нас. Именем Иисуса Христа. Весь народ сказал? Аминь. Если у вас есть Библия, откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна. 8 глава. 8 глава Евангелия от Иоанна. Мы будем читать с вами 32 стиха по 36. 32 стиха по 36. Здесь написано: «И познайте истину, и истина сделает вас свободными,
Ему отвечали: мы семья Авраамова, и не были рабами никому никогда. Как же ты говоришь, сделай свободными? Иисус отвечал им: истинно, истинно говорю вам, всякий делающий грех есть раб греха. Но раб не пребывает в доме вечно, сын пребывает вечно. Итак, если сын освободит вас, то истинно свободны будете. Я сегодня проповедую на теме освобождения через искупление. На теме освобождения. Полностью освобождение через искупление. Братья и сестры, есть такое понятие, как освобождение в теле Христа. И я вижу очень много ошибочных представлений об освобождении. И даже недавно я слышал, что в нашей библейской школе, и когда она уже начинает прикасаться к нашей церкви, я должен поставить точку и поставить библейский порядок в этом понимании. Вы знаете, очень многие люди гонятся за освобождение. Я слышал, что в библейской школе люди были человек, который хороший проповедник, помазанный учитель. И у него все правильно в основном. Но есть некоторые вещи, которые люди называют освобождение, которые не есть библейские. Наша церковь называется Церковь полного Евангелия. Церковь полного Евангелия, слова веры. Мы не хотим отойти от Библии ни в деталях, и ни в истине, ни в какой истине. Но освобождение есть реальность, библейская реальность для всех христиан. Что такое освобождение? Кто нуждается в освобождении? Дело в том, что мы все люди, которые живут в этом мире, нуждаются в освобождении. Потому что здесь, в этом местописании, которое мы читали, Иисус сказал им, он сказал евреям, он сказал верующим евреям, которые ортодоксальные верующие, иудейские верующие в иудаизме, и сказал им: вы познаете истину. 32 стих, если вы читаете вашу Библию. И истина сделает вас свободными. И эти люди сказали: как это сделает нас свободными? Мы уже свободны, дорогой. Они говорят и утверждают, что они уже свободны. So, как эта истина сделает нас свободными? Мы уже свободны. И Иисус говорит им, что это вы думаете, что вы уже свободны. И Иисус поясняет им, что значит освобождение. Now, вы понимаете, что слово освобождение и свобода имеют одно и то же самое корень. Амин. Освобождение это всего лишь существительное, а свобода глагол, да? Или наоборот? Наоборот, слава Богу. Существительный глагол, то это то же самое слово. Вот, поэтому Иисус говорит им, почему они нуждаются в освобождении. И что Иисус говорит им, как Он поясняет им освобождение. Иисус говорит им в ответ, 34 стих, потому что они говорят: мы дети Авраама. 33 они говорят: мы дети Авраама, мы не нуждаемся в освобождении, мы родились верующими. Мы дети Авраама, мы родились верующими, мы крещены с детства. Причем мы не только крещены, мы обрезаны с детства. Поэтому мы дети Авраама. Ты что, не видишь, что мы обрезаны? Мы иудеи, понимаешь? Они считали, что если ты рожден в иудейской семье, ты прошел в детстве обрезание и крещение в детстве, что ты уже автоматически свободен и спасен. А Иисус Христос, который есть Сын Божий, Бог, воплотивший плоть, Он знает намного лучше, чем любого из нас. И поэтому мы должны принимать слова Иисуса всерьез. Иисус, Он знает то, что мы с вами не можем даже себе представить. И Он знал лучше, чем эти иудеев. Он знал что-то, которое они не знали. И Он поясняет им истину. И говорит им: вы поэтому и заблуждаетесь. Вы поэтому остались несвободными, потому что вы не знаете, что вы нуждаетесь в освобождении. Иисус говорит им в 34 стихе. Иисус отвечал им: истинно, истинно говорю вам, всякий делающий грех есть раб греха. Всякий делающий грех есть раб греха. Кому нужно освобождение? Кому нужно освобождение? Кто нуждается в освобождении? Человек, который является раб
живота. Это может быть раб греха. Это может быть раб привычки. Это может быть раб какого-то поступка. Это может быть раб какие-то увлечения. Ты можешь быть зависимый от того, что ты привык смотреть порнографически в журнале или фильме. Это может быть рабство какое-то для тебя. Это может быть рабство для тебя, потому что ты питаешься грехом, ты живешь как все, греховной жизнью. Хочу пить, пью, хочу курить, курю, хочу прелюбодействовать, что еще надо? Все я так живу, я и так живу. Иисус понимал, что эти люди, несмотря на то, что они обрезаны из детства, Иисус понимал, что несмотря на то, что они из семьи Авраама, что они не свободны от греха, они не имели власть над грехом. И мы все с вами, когда мы жили в миру, мы также были рабами определенных грехов. Мы служили своей плоти и своей страсти. Это значит, мы были рабами своей страсти и своей плоти. Это значит, мы были с вами все рабами греха. То есть мы не хотим курить, мы курим. Мы не хотим лгать, обманывать, мы солжемся или как? Лжем и обманываем. Мы не хотим грешить, мы невольно мы грешим. Почему? Не потому что мы такие плохие, потому что кто-то держит нас в рабстве, потому что кто-то тянет нас к греху. Иисус говорит, всякий такой человек нуждается в освобождении. В чем Иисус видит освобождение? Кто может дать освобождение человеку? Иисус очень ясно тут и говорит им. Иисус говорит им, вы познаете, 32 стих, вы познаете истину, и истина сделает вас свободными. Вы познаете истину. Кто знает, кто такое истина? Иисус. Откуда мы это знаем? Потому что Евангелие от Иоанна 14 глава 6 стих. Иисус говорит, я. Иисус говорит, я есть истина, путь и жизнь. Он есть истина, он есть путь, он есть жизнь. Ты не можешь жить, пока ты не живешь с Иисусом. Ты всего лишь существуешь. Ты не можешь найти путь до Бога, к Богу, пока ты не нашел Иисуса. Ты можешь только блуждаться. Ты не можешь знать истину, пока ты не познал Иисуса. Он есть истина. И поэтому освобождение, Библия говорит, что вы познаете истину. И истина сделает вас свободными. Это значит, освобождение заключается в ком? В Иисусе. Освобождение есть Иисус. Иисус есть освобождение. Братья и сестры, учитывая это, позвольте мне осмеливать заявить вам, что когда ты приходишь в контакт с Иисусом, Иисус приносит тебе свободу и освобождение. Освобождение происходит. Жизнь верующего или начинается. Жизнь верующего вообще-то происходит. Жизнь верующего при его встрече с Иисусом Христом. Ты скажешь, это первая фаза освобождения. Да, но это основная фаза освобождения. А первая фаза освобождения, когда ты приходишь в контакт с Иисусом, Бог приносит тебе освобождение автоматически. Первое послание Петра 2:24. Посмотрите, пожалуйста. Первое послание Петра 2:24. Я буду очень быстро сегодня. Я надеюсь закончить эту проповедь. 2:24. Он говорит, этот стих говорит об Иисусе. И говорит, Он, то есть Иисус, грехи наши сам вознес телом своим на дерево. Иисус сам грехи наши вознес на дерево, дабы мы, избавившись от грехов, в другом переводе написано, освободившись от грехов, слово избавшись или избавление и освобождение, они синонимы.
Аминь. Освободившись или избавшись от грехов, жили для правды, ранами его мы исцелены. Когда ты приходишь, Библия говорит, что Иисус сам вознес наши грехи на себе на древе. Когда Иисус Иса распяли на дерево, его распяли, его могли бы убить другим способом. Его могли бы бросить камнями, его могли бы бросить в вагон, его могли бы бросить в горячее масло, как практиковали в то время. Но его именно распяли, потому что именно когда человек распят, на дереве берется, так и написано в законе, в пророке, что именно на дереве, и в Исаии, он должен брать наши грехи. Именно его должны были распянуть. Поэтому, когда Иисуса, когда вы видите его распятие или его крест, это ради того, чтобы ваши грехи могли перейти на это дерево. Поэтому, если Иисус распят, если его распяли, то ты имеешь шанс на то, что твои грехи могут покинуть тебя, что ты будешь получать освобождение от грехов. Почему не все получают освобождение от грехов? Потому что автоматически это не происходит. Даже по рождению материнскому это не происходит. Вы знаете, автоматически это не происходит. Даже если я рожу, если у меня будет сын, если моя жена родит сейчас скоро, если этот сын не придет к Иисусу самостоятельно и сознательно, если он сам не обратится к Иисусу за прощением его грехов, то он автоматически не спасается. Даже мой ребенок. Несмотря на то, что его папа спасает тысячи. Это спасение не передается по наследству. Каждый должен сознательно принять Иисуса. Если бы по наследству передается, Ленин был бы священником, он был бы верующим, потому что его крестили в детстве. Сталин был бы священником, потому что его крестили, то он учился в семинаре. Не передается спасение по наследству. Каждый должен обратиться к Господу, чтобы быть освобожден. Now, в этом месте Писания 1 Петра 2:24 написано, что грехи наши он вознес. Никто не спорит об этом, правда? И следующая фраза говорит, освободившись или избавившись от грехов. Слово освобождение приходит и происходит в момент твоего покаяния, твоей встречи с Иисусом. Когда ты приходишь к Иисусу, у тебя может быть освобождение, вернее, зависимость. Мы говорим, кто нуждается в освобождении нуждается раб. Раб, который зависим, либо от греха, привычки, или от проклятий, или от неудач, или от чего бы не важно, от чего бы не было, для Иисуса не имеет значения, от чего ты зависишь. И для Иисуса не имеет значения, в каком рабстве ты находишься. Проклятие, может быть семейное или родовое, не имеет значения. Для него он сделал одну совершенную работу, законченную работу. Он однажды умер за всех и навсегда для всех. Он однажды вознесся на дереве, чтобы мы, чтобы наши грехи были, чтобы мы освободились от греха, и чтобы мы освободились не только от греха, но от всяких других рабств. Вы понимаете меня? Now, почему тогда мы, даже в этой церкви, молимся за освобождение? Почему мы все молимся за освобождение? По той же самой причине, почему мы молимся за исцеление. Дело в том, что многие люди приходят в церковь, Иисус потенциально уже освободил их. Они чувствуют какие-то изменения, но либо они не знают, либо они не могут еще притянуть свою веру к Иисусу, чтобы получить не только освобождение от алкоголя, допустим, но и от курения тоже. Не только освобождение от болезни, но и избавление от проклятий тоже. Ты можешь это получить раз и навсегда при покаянии. Ты можешь все это получить сразу, потому что слово спасение включает в себя все это. Слово спасение включает в себя 5 значений. Это избавление, освобождение, исцеление, и успокоение,
обеспечение. 5 вещей, включая в себе эти слова спасения. То есть ты имеешь право получить все это. Но есть некоторые люди, которые приходят к Иисусу и по какой-то причине не могут это получить. И поэтому, допустим, особенно люди сейчас молятся за освобождение в основном от проклятия, родовых проклятий. Я не говорю, что это не нормально или это не существенно. Но проблема в том, что в последнее время люди начали приходить ко мне в офис. Не сказали, что я нуждаюсь в освобождении. За мне помолились уже 3 раза за освобождение, за разрушение проклятия. Я не знаю, еще не разрушено, наверное, и так далее. Слушай, это заблуждение. Если за тебя уже помолились 1 раз за освобождение или за разрушение проклятия, ты уже 1 раз навсегда свободен. Это другое дело, что ты не берешь. Это твоя проблема, почему ты не берешь. Я не хочу, чтобы... Потому что я вижу тоже такие вещи в нашей церкви. Когда любой проповедник приходит, когда я хочу молиться за людей, я, допустим, приглашал лидеров. Допустим, прошлый четверг пастор Сидней приглашал лидеров, даже новообращенные приходят на сцену. Все приходят на сцену. Он не лидер, просто потому что люди падают. Он тоже хочет упасть. Ты упадешь и разбьешь себе голову, ты ничего не получишь все равно. Потому что оно не для тебя. Как очень многие люди следуют, я хочу исправить это дело. Очень многие люди, слишком много людей следуют за знамениями. И следуют и гонят за проявления какие-то. Люди падают в церкви, я иду в церковь. Пастор молится, чтобы люди упали. Вот почему я перестал молиться, чтобы люди упали. Потому что люди не ищут Бога, они ищут проявления. Это не библейские, мы должны искать только Иисуса. Мы не ищем исцеление, мы ищем только исцеляющего. Мы не ищем проявление Его, мы ищем Его проявляющего. Вы слушаете меня? Мы ищем Иисуса. Почему я это говорю? Одна даже женщина пришла, она даже была лидером церкви. И она пришла ко мне, вы знаете, я хочу перейти в какую-то церковь. Это было полгода назад. Я хочу перейти в одну церковь в городе. Я знаю, что в этой церкви есть ошибочное понимание освобождения. В этой церкви каждую субботу освобождаются. Или каждый пятницу, я не знаю, какой день. Освобождают людей специально. То приходите, она говорит, каждую субботу я хожу туда, чтобы освободиться. Ерунда! Это оскорбление над Иисусом. Иисус делает одну работу 1 раз. Раз и навсегда и совершенно. Если ты не освободился, это ты думаешь, что ты не освободился. Когда Иисуса распяли, 19 глава, Евангелие от Иоанна, 30 стих, он говорит, совершилось. Дорогой мой, совершилось дело твоего спасения. Совершилось дело твоего освобождения. Совершилось всякое проклятие, дело разрушения их. Совершилось на Христе. Совершилось всякое дело работы над твоим избавлением. Все совершилось Иисусом Христом на Христе. Мои предки служили языческим богам. Мой дедушка, у него был 12 жен. Это такое проклятие. Он был еще и народным исцелителем. Это такое тоже проклятие, потому что всякие экстрасенсы, гадатели, народные исцелители, они служат косвенно сатане, и на них проклятие идут. Он умер таким образом. Представляете? Но хотя он называется христианином, он не был возрожденным. То есть у меня языческое прошлое. Но когда я пришел к Богу, я только покаялся. Я только покаялся в своих грехах 1 раз. Никто не молился за освобождение за меня до сих пор. Зачем? Я был освобожден раз и навсегда. Ты получил спасение самого юноши или детства. Сколько раз тебя нужно освобождать еще? Зачем? Я не хочу, чтобы наша церковь упала в это заблуждение. Оно даже доходит до каких-то эксцессов иногда. Даже христиане, некоторые церкви начинают предпринимать меры или приемы экстрасенса.
Дорогой мой, даже если ты хочешь молиться, то единственные люди, за которые можно молиться за освобождение или разрушение проклятия, это в основном только люди новообращенные, которые только что пришли к Богу, не знают, как молиться за себя, не знают. Но если ты уже сам верующий, говорит на языках, ты ходишь, ты говоришь, что, но я одержим. Если бы ты был одержим, мы бы это знали. Не может быть одержимого рядом с тобой, чтобы ты не знал. Не может одержимый быть в этой церкви и вещь одержимым. Либо он убежит, либо он освободится. Потому что Библия говорит, что он послал слово свое. Он послал слово свое. Библия говорит, что вы познаете истину. Вы познаете его слово, ибо его слово, оно есть исцеление, оно есть освобождение. Слово есть истина. Я проповедую, нужно только выйти на сцену. Если любой бес в этой церкви или в этом зале, как только что он видит меня лицо к лицу, почему я смотрю в аудитории, он видит, и не надо, чтобы он кричал. Или не надо, чтобы он качался на земле. На земле. И я не отношусь к тем, и я хочу вам сказать, я не отношусь к тем проповедникам, которые мучаются 2 часа, 3 часа с бесом, чтобы выгонять беса. Ерунда. Тогда где Иисус? Иисус никогда не мучился с бесами. Больше 5 минут. И я тоже. Однажды были толпа людей на стадионе, антеры приехали. Они проповедовали, все люди мешали, бесы начали проявляться. Потому что много людей, они не могли проповедовать, они вынуждены прекратить свои проповеди, говорить, прославление играйте. Но все равно люди начали кататься на землю, которые одержимые, кричали, и все верующие, где-то 200 человек, «Эй, во имя Иисуса! Я вижу, что они не справляются. Такие беспорядка там было, и я подошел туда потихонечку. Я сказал, отойдите. Они сказали, нет, мы молимся. А потом они узнали меня. Я еще тогда не был пастор. Но я уже выступал по телевизору. Поэтому они узнали меня, там пасторы. Они, хорошо, давайте. Извините, я только помолюсь. Я пришел туда и сказал, во имя Иисуса, я повелеваю тебе, нечистому духу, выйди вон и больше не вернись. Во имя Иисуса я постанавливаю, не останься, выйди вон. И я собрался уйти. Он говорит, что он же не вышел, вот он спит, но он еще продолжает. Я говорю, я запрещаю вам молиться. Никто пускай не молится. Я уже приказал. Хочет, не хочет, выйдет. Я уже приказал. Мое дело приказать во имя Иисуса. Я уже сказал, выйди. Я не сказал, что подумай, или останься потом, или... Выйди, значит выйди. И они не хотели спорить, та продолжала кричать и шуметь, я ушел. И когда я смотрел назад, чтобы смотреть, если еще катается там назад, я говорю, уже никого нету. И все начали кричать, аллилуйя. А я говорю, а где эта женщина? Я ее не узнал. Они сказали, вот она начала петь, аллилуйя, аллилуйя. Видите, не надо было потеть. И почему я это говорю? Есть даже такие странные вещи в церкви происходят. Некоторые проповедники, чтобы завоевать популярность. Я знаю, что некоторые наши были в какой-то, по-моему, в Польше ездили на какой-то конференции. И там хороший проповедник. Зачем он ударился в это? Никто не знает. Но, короче, они уже свекаются по одному. Они уже отрекаются. Они очень понимают. Начинают использовать прием экстрасенса в собрании. Знаешь, что они иногда что делают? И я проповедую это, чтобы вы знали, и если вы попадете в подобное собрание, чтобы вы убегали оттуда. Потому что это не то, что вам надо. И была у нас даже 3 года назад в начале церкви такая женщина, она моя землячка, между прочим. И пришла, и люди говорят, давайте поднимите ваши руки, когда люди молятся. Это называется экстрим, крайности в освобождении. Есть такие крайности, проповедники, которые это говорят. Они хорошие люди, но просто они перегибы в этом направлении. И они что делают? Они говорят людям встать, все зал, допустим,
они почти говорят, что все уже верующие одержимы. И все имеют какие-то бесы. Если ты пьешь, ты не свободен, ты одержимый. Если у тебя есть проблема с мастурбацией, ты одержимый. Если ты блудничаешь, ты одержимый. Всякий грех одержимый. Я говорю, дорогой мой, читай Библию. Галатам 5 глава 19 стих. Там не написано, что блуд и пиво и так далее есть. Если не верующие, да. Потому что верующие все живут под влиянием сатаны. Но если человек уже спасен и попадает иногда в грех или что-то такое, он не одержимый, это называется de la плоти. Там написано, de la плоти известный. Блуд, прелюбодеяние и так далее, невоздержание и так далее. Это de la плоти. Как хочешь молись, ты не выгонишь его. De la плоти никуда не идет. Плоть есть плоть. Только пока ты не обрежешь это плоть, умереть все. Только единственное решение для la плоти. Все. Поэтому, если вы обнаружите таких людей, когда они говорят, давайте станьте, они пытаются, эти люди, которые молятся об освобождении, все верующие, они напоминают тебе то, что у тебя было в прошлой жизни. Ты помнишь, у вас бывало такое, помните, у вас бывает такое, да, было, да, у меня это было. Они начинают напоминать тебе, помните, ты разводился, у тебя неудачная жизнь, дважды разведен, это бес, это одержим, тебе это проклятие, тебе надо освободиться. Какое проклятие-то? Значит, все мы под проклятие. Хорошо, может быть, проклятие было в миру, но я уже свободен. Я еще ни разу не развелся после того, как я покаялся. Я даже еще не женился. Причем тут освободиться-то? То есть эти люди играют на твое прошлое. А Исайя 43, 18-19 говорит, что о древном не помышляйте. Древное не размышляйте, не вспоминайте старое. Что вот я делаю все новое. Бог хочет делать новое в твоей жизни. Не вспоминай твое старое. Благодари Бога за то, что Он тебя спас. Иди дальше, живи дальше. Старое прошло, все стало новое. Братья и сестры, и что они делают? Они говорят, станьте в ногу, и люди встают в зале. Большой зал так. И говорят, поднимите свои руки. Люди поднимают свои руки. Говорят, открой твой рот. Люди открывают свой рот. Зачем тебе помочь Богу-то? Открой свой рот, люди открывают свой рот, и они начинают говорить, вдохните и выдыхайте. Вдохните и выдыхайте. И в это время он говорит, во имя Иисуса, без веди, то веди. И вы знаете, что начинает? Да. Я хочу вам предупредить, это не смешно. И люди действительно идут, которые не обучены. Но наша церковь называется слово веры. Мы должны быть сильны в слове. Иисус никогда не делал такое, что подними свои руки и открой свой рот. Представляете, что Иисус начинает такое вытворять? Ну, ерунда какой-то. Как христиане могут выдумать такое? Не поймешь. Ну, ничего. Короче, опасность какая там. Всякий раз, когда ты поднимаешь свои руки и открываешь свой рот, в таком общем месте, так, слушайте, это опасно. Это то, что экстрасенсы используют. Ты открываешь свой рот, это значит, ты сдаешь свою защиту в духовном мире. Ты сдаешь свою позицию. Ты беззащитный. Нет, это не смешно, серьезно. Ты беззащитный. И когда много людей так, 1000 человек, и вы открываете рот, и начинаете дышать, и вдыхать, и выдыхать, кто-то выдыхает бесы, кто-то действительно в таком зале, может быть, действительно и одержимый, или у кого-то есть какая-то страсть, или плоть, или плоские проявления. Когда человек начинает выдыхать, те, которые нормальные, вдыхаешь. Нет? Слава Богу, что вы еще не видели такие вещи. И вы представляете себе, что начинает твориться. И люди, эти бесы начинают крутить, и же нормальные люди становятся скрученные. И они падают, и крутятся, и ноги крутятся, и руки крутятся, и так далее. И все, потому что, и благодаря тому, что они открыли свою защиту, свой духовный человек, и они приняли чужие духи в себе. И поэтому дьявол начинает издеваться над ними.
Я знаю одну церковь такую в Киеве, которая была такой проповедник приезжал. После таких служений ему приходится использовать 3 месяца, чтобы привести людей в норму. Люди падают в депрессию. Серьезно. Люди падают в депрессию. Люди уходят из церкви. Люди разочаруются, потому что то, чего не было, они сейчас нахватили. Поэтому не гонитесь за освобождение. Не гонитесь за разрушение проклятия. Ты не проклят, работай. У тебя получится. Ты не проклят, работай над плотью. Духовная брань только имеет 3 направления духовной брани. Духовная брань не только против сатаны. Да, против сатаны, но это не самое главное духовная брань. Сатана уже побежден. Колоссянам 2:15 говорит, что Бог отнял силы у начальства и властей и подверг ему позору. Его позору. Дьявол уже побежден, он не противник для нас. Бог говорит, что покоритесь Богу и противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. То есть тебе, очень многие верующие говорят, я дерусь с дьяволом, я сражаюсь с сатаной, я борюсь с ним. Слушай, не надо бороться с ним, надо просто указать Слово Божье, истину. Вы постановите истину, истина сделает вас свободными. Покажи на истину, говорит, в основании Слова Божьего написано, что дьявол поражен во имя Иисуса. Я разрушаю твое дело, сатаны. Я повелеваю тебя отойти с моей стороны. Во имя Иисуса Христа написано, противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Я противостою тебе, дьявол, и я разрушаю твои действия. Утойди. Ты можешь, конечно, начинать говорить, я разрушаю. Ты только тратишь свою энергию, потому что Иисус все равно уже это сделал. Это с одной стороны. С другой стороны, в отношении проклятия, посмотри Галатам 3:13. Галатам 3:13. Быстренько, я заканчиваю. Здесь Бог говорит нам, Христос искупил нас от клятвы закона. Христос искупил нас от чего? Клятвы, от проклятия. От клятвы закона, сделавший за нас клятвою. Ибо написано, проклят всяк, висящий на дереве. Иисус, если только он не висился на дереве, только в том случае твое проклятие остается на тебе. Если он уже висился на дерево, любое проклятие, которое действовало в твоем роду, ты сам можешь стать говорить во имя Иисуса. Я отказываю от этого проклятия, оно не будет действовать во мне, оно не будет действовать в моей жизни, именем Иисуса. Я разрушаю сам на основании Слова Божьего. Да, иногда, когда ты только что пришел к Богу, может быть, ты не знаешь, как это делать, говорят, что у тебя проклятие, найди трезвого, старшего верующего и подойди к нему, чтобы он помолился за тебя, чтобы он разрушил проклятие над тобой. Но второй раз разрушать проклятие, третий раз, это не библейский. Если уже один раз разрушено, уже разрушено. Только ты возьми твое освобождение. Почему я это говорю? Я не хочу, чтобы вы попали. Представляете себе, чтобы из нашей церкви. Знаете, редко люди уходят из нашей церкви. Но люди уходят, потому что, допустим, друзья где-то другой, или ближе к ним домой, и так далее. Но если люди уходят, то потому что, чтобы попасть еще в ошибочное учение, это такое заблуждение. Она говорит, я хожу каждую субботу на освобождение. То, что мне нравится, там они освобождают тебя, ощущают. Как это ощущают? Не я должен ощущать тебя, Иисус тебя ощущает. Ты слово. Библия говорит, что ощущение производит слово. Банное слово. Банное, как это? Банную воду. Банную воду через слово. Посредством слова. А ты, этот человек уходит в заблуждение и думает, что я нашла церковь. Если ты действительно освобожден в прошлую субботу, зачем еще раз эту субботу освободиться? Такие люди, которые говорят, что я освобождаюсь, они освобождаются сегодня и завтра. Ты говоришь, что еще зависимы, то же самое будут. Это значит, ничего не произошло. Братья и сестры, Иисус сделал хорошую работу в вашей жизни. Иисус, Он искупил вас от клятвы закона. Возьмите это и держите это. Я не говорю, что нельзя молиться за освобождение. Нужно молиться. Но это до определенной поры.
Да, бывает так, что верующие одержимы, или не то есть, но это только в исключительных случаях, когда они действительно уже сознательно отдают себя сатане. Причем, если они уже причем они не могут быть одержимы в духе, только в душе, душевная это самая болезнь, и, может быть, в теле, давит на них. Но иногда бывает так, что христианин, бывший христианин, который отошел от Господа, отдает свой дух. И действительно может быть полностью одержимый, как любой одержимый. После того, как он уже отошел от Господа. Но если он христианин, ходит в церковь и так далее, Дух Святой там, он работает, он молится в Духе Святом, он служит Господу. Не может быть сатана и Дух Святой вместе сидим в одном доме, говорит, что да. Библия говорит, что твое тело есть храм живого Бога. Слушай, Бог не может поделить один дом с сатаной. Не может быть два капитана в этой лодке, в одной лодке. Либо сатана, либо Бог. А ты знаешь, что ты спасен. Единственная проблема людей заключается в том, что у них есть проблема с плотью. Кто не искушается, кто не смотрит на красивую девушку. Я смотрю. Но слава Богу, что я смотрю, я не падаю в грех. Ты должен опять победить это. Иисус не сказал, что у тебя будет победа над искушением. Он это не сказал. Он сказал, Господь, избавь их от лукавого. Но он не сказал, избавь их от искушения. Пока мы живем здесь на земле, у нас будет всегда искушение. Деньгам, похоти и так далее. Но в том-то и дело, что ты должен одержать победу над твоими похотями. В том-то и дело, что ты не такой, как мир. В том-то и дело, когда ты побеждаешь. Иисус сказал, бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Он не сказал, чтобы не было искушения. Он сказал, чтобы не пасть. Искушение будет все равно, как не старался, как не молился. Даже пока ты молишься, иногда искушения приходят. И что? Даже сам Иисус, он после 40 дней, после этого всего сам дьявол пришел, чтобы искушать его. Скажи, сколько еще можно еще пуститься? Еще 40? Умрешь там. То есть никто не избавлен, и не может быть избавлен от искушения. Но мы можем быть избавлены от того, чтобы не пасть в искушение. Когда мы молимся, и мы бодрствуем. Аминь. Так что, но проблема многих верующих в том, что они хотят автоматически помолиться за меня, чтобы у меня больше не было искушения. Они так, конечно, не говорят, но они говорят, вы знаете, у меня последнее время, я не знаю, что со мной, у меня похоть просто наполняет голову. Читай Библию, читай Слово, наполни твою голову другим вещам. Вот как освободиться, не молитва. Я помолюсь за тебя, ты не наполнишь Словом, ты пойдешь завтра, у тебя еще те же самые похоти, два раза будет еще. Ты говоришь, что помолитесь за меня, что-то у меня, ну, тянет курить еще раз, что-то у меня бес, наверное, что-то дьявол опять, освобождение, аллилуйя. Какой аллилуйя. Иди сюда, читай Библию, скажи, что написано в Римлянам 6 глава 11 стих, что я больше не раб греха. Утверди это в твоей жизни, что я не буду служить греху, я не раб греха, поэтому я отказываюсь во имя Иисуса. Возьми снова. Библия говорит, что возьмите щит веры. Ефесянам 6 глава 13 стих. Возьмите щит веры, который вы можете погасить всякие раскаленные стрелы сатаны. Только щит веры гасит стрелы сатаны. Атаки, искушения сатаны. Щит. Твоя щит не есть освобождение сегодня и завтра. В принципе, я хочу вам сказать, потому что многие люди ходят в эту церковь и в другие церкви, потому что есть здесь исцеление, или слово знания, или пророчество, или потому что люди падают. Слушай! Не ходи в церковь, только потому что пастор молится за исцеление. Не ходи больше в церковь, если ты только по этому причине ты ходишь в церковь. И ходи в церковь только чтобы искать Бога. Когда ты найдешь Бога, Он найдет твои проблемы и разрешит их. Не ходи в церковь, если ты будешь ходить в церковь, только чтобы Бог, чтобы упал на пол, ты будешь упадать, пока у тебя леса не станет. И исцеление не придет все равно. Если бы я был Богом, я бы не дал. Но слава Богу, что иногда Он все равно дает. Поэтому Он добрый, любовь. Слава Богу, что я не Бог.
Не следуйте, короче, за знамениями. Тут было время, когда пастор Генри делал собрание освобождения, конечно, нет. Как это? Пробуждение называется. И люди падают там, катаются. Люди ходили 3 месяца, катались на поле и так далее. А потом... Чего? Хорошо. Для тебя, если ты действительно нуждаешься в хорошем настроении, то есть помазание, поток Духа Святого для определенной цели. А некоторые ходят каждый день, как и падал сегодня, так и уже в спортивный зал превратили сцену. Ты что? Дождь. Да, гимнастику превратили. Посмотри. Если ты видишь, что да, ты страдаешь от депрессии или что-то не получается, действительно ты приходишь, но если ты уже приходил, уже катаешься там туда-сюда, то это не игра, дорогие мои. Амин. Но это не было освобождение. То, что было у пастора Генри, это не было очередное освобождение. Он не может делать такие грязные вещи. Он знает слово, я тебе скажу. Только эти, молодые какие-то, они хотят популярность какие-то завоевать, и начинают говорить, закрой глаза, и начинают... Даже они открывают Библию, такие проповедники, потому что там нечего считать. Они только будут говорить с утра до вечера. Это есть такие проповедники, говорят с утра до вечера. Не возвращайся в Библию. Нет, Библия должна быть наш фундамент. Знаете, я вообще-то не проповедую против проповедников или против других церквей. Это против моих принципов. Но когда я вижу, что люди просто падают в заблуждение, чтобы не было где-то, где Слово Божье конкретно проповедуется, должна быть где-то. Я не указывал на человека, я не указывал пасту, я не называл фамилию. Я просто говорю, чтобы вы были людьми слова. Чтобы вы были зрелыми. Ефесянам 4 глава говорит нам, это 14 стих или 16 стих, говорит о том, чтобы мы не оставались детьми, младенцами, которые ветрами, учениями, колеблятся. Мы не должны колебаться туда-сюда. Я говорю, вы пришли, мы пошли, там исцеление есть. Как еще, баптисты пришли, мы пошли, там исцеление есть. Кто-то там еще. Мормоны пришли, там падают. Там кто-то еще. Адвентисты пришли, там возлагают руки. Слушай, не преврати возложение рук в обряд. Это не обряд, это серьезное дело. Поэтому ты приходишь сюда пустыми головами. Некоторые приходят сюда пустыми головами уходят. Ничего не получают, не наполняются. Но если ты уже хочешь прийти, то пускай Дух Святой тебя позовет. И тогда что-то происходит, когда на тебя возлагают. Вы понимаете меня? Иисус любит нас. И Он поэтому умер за нас. Дорогой брат и сестра, слушайте, братья и сестры. Есть искупление во Христе Иисусе. Искупление от смерти, искупление от греха, искупление от проклятия, искупление от привычки, искупление от болезни, искупление от чего, чем ты страдаешь, есть во Христе Иисусе. Аллилуйя. Дайте аплодисменты Иисусу.